Взрыв был и сегодня у нас два окна полетели, и подвинулась моя рама. Господи. Началась испуга с большого при большого. Что я могу сказать? И до сих пор я не могу прийти в себя, потому что от этих всех переживаний мысли путаются. На кухне была, когда вот это все произошло. Все... И... Вот здесь вот было, и все луджие было засыпано, это же я по убирала все. Надо же что-то делать. Было, как вот говорят, страх, который не описан, потому как не знаешь, куда в следующий раз и когда это все опять произойдет. Я на предмет этого взрыва. Ты стоишь вот так вот и думаешь, принесет или не принесет. Постраждало багато житлових будинків. Ви бачите, садки, школи. І все потребує відновлення. І це величезна кількість матеріалів. Ми дякуємо Норвезькій раді, які привезли нам будівельні матеріали для відновлення. Дякую їм за таку підтримку і допомогу.